А про результати сьогоднішньої діяльності парламенту ми вирішили поговорити з політологом Віктором Небоженком. Вікторе, вітаю вас у студії студія Здравствуйте. Вікторе, Я знаю, що ваші думки зазвичай розходяться з думками більшості експертів, тому розраховую на цікаву думку щодо того, яким чином на вашу думку сьогодні спрацював парламент. Да, я вынужден быть одиноким в, своей, в своих политологических оценках, потому что для меня большой шок. Я вижу, как тяжело проходит избирательная кампания, и какой э, трэш, какой, э, какого низкого качества человеческий материал, и какой политический мусор лезет, придется в Верховную Раду. И мне становится тягостно. Но с другой стороны, вспомните, как начинал на это Верховный Рада. Вспомните, что они приняли 16 числа фашистские законы, которые устанавливали страшный, э, страшный, режим власти Януковича. И теперь смотрите, как они последние дни выдохнули, но приняли очень важные для Украины законы. И прежде всего я говорю об антикоррупционных законах. Ничего страшного, супа. В следующий раз, следующая сессия, следующая Верховная Рада вернется к этому вопросу. Главное, что мы имеем министра обороны. Главное, что начался процесс создание антикоррупционного законодательства. На первый взгляд, людям, которые сейчас сильно воруют и уверены, что так будет всегда, кажется, ну ничего страшного, это будут мертвые нормы, но придут новые политики. И тогда то, что произошло за 4, 7, ноября, 7 октября по 14 октября, будет иметь колоссальный исторический результат. Поэтому, честно говоря, я вам скажу, что эта Верховная Рада неплохо заканчивает, в общем-то, свою Каденцию. То есть в какой-то мере они а, очистились от того страшного негатива, который мы всегда связывали с Верховной Радой, как как э, группы политиков, которые могут только э, обмениваться тушками, э, коррумпированы и полностью заглядывают в рот, в рот, любому президенту. Тут, слава богу, этого не было. То есть, и это у меня возникает сразу же вопрос. А сможет ли новая Верховная Рада, которая буквально через несколько недель появится у нас, сможет ли она так работать, как работала эта, на которую, в общем-то, мы никогда не надеялись. Поэтому я считаю, что сегодня очень важный день. И ну тут я не знаю, или это та или сечение обстоятельств, или действительно турчинов сумел так построить работу, что они все-таки э, приняли эти решения, но и вопросы по Донбассу мало кто обращает внимание, но ведь на самом деле Киев впервые заступился за тех, которые даже не понимают, что они еще, что им нет, где искать в оккупированных территориях никакой социальной защиты. И казалось бы, малодействующий закон, который сегодня приняли о запрете на отчуждение собственности, в результате долговой и принудительного отчуждения собственности. Это на самом деле заставит большое количество людей искать правды здесь, скажем так, с матерью Украины и так далее. То есть сегодня очень важный день, и я доволен, что Верховная Рада закончила его. Вот так. А то, что э, э, это многим не понравилось политическим силам, то мы видим здесь э, связанность с этим э, э, бунтом, который больше на самом деле похож на имитацию майданной технологии. Мы все это видели много раз от разных этих, от разных политических сил. Поэтому не надо нас дурить. То есть кто-то хотел, чтобы Верховная Рада сегодня. Паработала плохо. Она поработала неплохо. Вот діло такої. Вот заключение. Віктора. А можна запитати у вас можливий коментар щодо вчорашньої вчорашніх подій під апаратом президента? Власне, те, що там відбувалося, тому що в інтернеті вже з'явилися від політологів певних технологів інформація про те, що ось вам, будь ласка, тестують можливий військовий переворот. Военный. Это даже не сколько висковый переворот, сколько действительно попытки различных политических сил повлиять на, скажем так, струнного Порошенко. Он, он слишком сконцентрировал свою власть. Ну, так, видимо, устроил. Это какое-то несчастное знание администрации президента. Все, кто куда попадает, первые, что начинают думать, о собственной власти. И, естественно, политические силы используют то, что лежит на поверхности. Высокие цены... Э -э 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 недовольство молодых, молодых солдат и так далее я не думаю что это была попытка какого то переворота но это было не всякого сомнения профессионалы будут потом оценивать действия как солдат так и власти и так и общественности так и средств массовой информации и единственное что не похоже на, на, на переворот то что это все проходило в режиме онлайн то есть мгновенно средства массовой информации молодые телевидения включая ваши и, и, и интернет, и твиттер, и, и так далее. Все мы мгновенно видели, что происходит. И поэтому картина видна разнообразная. И я думаю, что тем, кто может быть и думает о военном перевороте, следует подумать, а как это можно сделать, когда все все видят. И у нас же все-таки большой опыт. После Майдана Киев и украинцы стали другими. И хоть и, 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 и обострились отношения, но я думаю, что и ответственность за, за и какие-то попытки переворотов тоже будут другие. Виктор, а на самом кейнад запитаю ваш комментарий, что до нового ученика министерства обороны. Ну, знаете, с одной стороны, когда война наполовину закончилась, быть министром обороны гораздо легче. А с другой стороны, если он в ближайшие 10-15 дней не начнет чистку своих, скажем так, группы соратников, то есть генералитета, то украинское общество поймет, что мы имеем еще одного министра обороны. Я вам И... дуже дякую, пан Виктор, за комментарии. Нагадаю глядачам, что Виктор Небоженко, политолог, комментировал сегодняшнюю работу Верховної ради.